Иван Сибикеев о мыслях исполняет автор. храните, высекайте их на граните. То, что сказано лапидарно, не должно теряться бездарно. Чушь часто губится души, берегите уши от чуши. И глаза свои берегите, чушь прогнать не в силах бегите. простые, плохо, если мысли превратные, и для умного непонятные, скверные, если мысль возвращает, Жизнь, каскад грехов превращает, жутко, если мысль не у Бога, но при том уводит от Бога. то процесс уже созидания. Плюс оно за мыслью приходит, созидание мышлю ководит. Только отличить надо верно, правильно все мышли и верно. И если к созиданию пригодно, вы должны и Богу угодно. Проблемы решая, созидает, не разрушая, тот мыслительный и мудрейший, И самый добрый добрейший, Тщательно обдумай решение. Если в мысли есть нарушения. верно ли ты план свой построил? Если рушишь то, что не строил. Коль зло не вышел, ты радно Надо разрушать аккуратно Лишь тогда умер на Коль за ним идет построение Суета за глупостью ходит И если муж бустая приходит Построит, суета проблемы устроит, Не ходи за мыслью пустою, Чтобы не дружить с суетою, И не бойся истин избитых, Чтобы не выяснить ложью убитых. Мысль, когда она и банальна, Верная всегда актуальна,